Номинация «Ведущий за собой. Алтайский край». Меня зовут Гопи Ирина Ивановна, воспитатель высшей квалификационной категории. Представляю МБДО «Целинный детский сад номер 4 Теремок» общеразвивающего вида Целинного района Алтайского края. Наш почтовый и электронный адрес вы можете увидеть на экране. Наш детский сад начал свою деятельность в январе 1986 года. Образовательное учреждение рассчитано на 100 мест. В ДОУ функционируют 3 возрастных группы. Приоритетными направлениями деятельности ДОУ являются духовно-нравственное воспитание детей дошкольного возраста, а также использование педагогических технологий по формированию здорового образа жизни у детей дошкольного возраста. На протяжении 10 лет занимаюсь физкультурно-оздоровительной работой с дошкольниками, где изучаю и применяю на практике здоровьесберегающие технологии. Представляю вашему вниманию динамический час с элементами игрового стретчинга «Путешествие в лес». Ребятки, я предлагаю вам отправиться в поход в лес. Вы согласны? Да! Но прежде чем мы отправимся в поход, нам маленечко нужно с вами поразмяться. Ведь нас в лесу ждут новые приключения и открытия. А вы знаете, ребятки, что звери в лесу любят танцевать? А вы любите танцевать? Да! Тогда потанцуем? Да! На пояс, на носочки. Раз. Молодцы. Отправляемся в поход, много нас открытий ждет. Мы шагаем друг за другом лесом и зеленым лугом. Крылья пестрые мелькают, в поле бабочки летают. Раз, два, три, четыре, полетели, закружились бабочки. Мостик в стороны качался, а под ним ручей смеялся. Мы по мостику пойдем, на тот берег попадем. Идем по мостику, идем. Дальше глубже в лес пошли. Налетели комары. Руки вверх, хлопок над головой. Руки вниз, хлопок другой.
Комаров мы перебьем и к болоту подойдем. Перепрыгнем преграду вмиг и по кочкам прыг, прыг, прыг. Дружно прыгать мы умеем. Раз, два. Позади уже вода. Дальше по лесу шагаем и медведя мы встречаем. Руки за голову кладем и в развалочку идем. Идем по следам, по следочкам идем. Лес дремучий, ниже ветки, испугались наши детки. На коленях поскорей, страшный путь преодолей. Как находим? Лисичка вылезла из норки, с зайцем поиграть на горке. Мы лисичке подражаем и под дуги подлезаем. Я в ладоши хлопаю, я ногами топаю, ручки согреваю, тепло сохраняю. Ладошки, ладошки, утюжки, недотрошки, вы погладьте ручки, чтоб играли лучше. Вы погладьте ножки, ножки погладили, чтоб бегали по дорожке. Ребятки, посмотрите, кто нам встретился на пути. Зайчик. Зайчик. А зайчик хочет с вами поиграть. Вы хотите с ним поиграть? Да. Остановились. Приготовились. Ку-ку-ку-чи-чи. Ку-ку-ку-чи-чи. Так, остановились. Ку-ку-ку-чи-чи. Ку-ку-ку-чи-чи. Молодцы. Мы с зайчишкой поиграли? Да. И немножечко устали. Мы дыхание в порядок приведем? Да. Приведем. И немножко отдохнем. Упражнение насос. Ноги вместе, руки в сторону. На вдох через нос. На выдохе через рот. Еще раз. Вдохнули. И еще раз. Следующее упражнение дыхательное называется лошадки. Руки в стороны сделали. Посмотрите сначала, как я буду делать. Когда я вдыхаю носом, я руки перед собой делаю. А когда выдыхаю, руки в стороны развожу и говорю и. Давайте попробуем. Да. Давайте. И. Выдохнули. Опять. И. Молодцы. Следующее упражнение – шарики. Мы с вами понадуваем шарики. Вдох, руки через верх, вдох через нос. На выдохе говорим ха-ха-ха. Еще раз. Вдох. Ха-ха-ха. Еще раз. Ха-ха-ха. Ребята, нам пора прощаться и возвращаться в детский сад. Вы были настоящие путешественники. Понравилось наше необычное путешествие? Да! И мне тоже. Но еще больше понравилось то, что вы оказались такими дружными, смелыми, ловкими. Мы никого не потеряли в лесу. И все вместе пойдем обратно в детский сад.